Здорово, интернеты. Смотрите, что опять купил. Опа. Клавиатура. Типа клевая. Погнали распечатывать. Type-C. Так, тут больше в коробке ничего. Тяжеленькая. Вот это да. Опа. Так. Провод длинный. Метра, наверное, 1,5. Куда он подключается-то? А, во. О, как засветилось. Всеми цветами. Ну-ка. Чё, ништяк? Тяжелая прям. Звук приятненький. Тут прибамбасы, как я понял, там в описании было, что каждую кнопочку еще положат, типа разных, как их там правильно называют. Ага, типа да, вот это красный свич, синий или голубой, хрен его знает. Вот такой и просто черный. Вот здесь у меня такие стоят. Это защелка вроде бы на задний бэкплейт. Да, вот так вот. И болтиками закручиваешь. А зачем? Давай закручу сразу, чтобы не потерять. Все, сегодня катать буду. Ох, какая. Это вроде бы снимать, я смотрел, вроде бы ей как-то снимают, тут залазят как-то сверху, сбоку, я не знаю, снимать я их не буду, наверное. Я сейчас сниму, придется... А не, во, просто сдернул. Единственная кнопочки, видите, подсветка сбоку. Сюда, не сверху, как обычно, а сбоку. А как саму эту штукенцию доставать? Как-то же ее достают. Сейчас погуглю, разобрался, как они снимаются. То есть ничего сложного. Вот этой приблудой надо ее вот так вот снизу и сверху. Видно, нет? Вот так я делаю. Поджимаешь, и она снимается. И вверх на себя тянешь. Вот смотрите, если нажимаешь. Не слышно, да? Я уже все проверил. Смотрите, синяя. Это если печатать на таких, весь дом будет слышать. Черная кнопочка. Тоже тихая. Красная. И синенькая. Ну и все, и стандартные вот такие у нас тут стоят. То есть прикольно. Так, ну-ка обратно вставим.
Так. Просто их туда вдавливаешь и все. Так, а эти кнопки как были? Господи, сейчас надо. Где коробочка от нее? Так, у нас получается М, потом Б, то есть вот так вот. Оп. После Б Ю. Оп. И... Маркая, правда. Пластик такой софт, мягенький такой, мне кажется, будут оставаться следы на нем. Я ее на всякий случай отключил, потому что пока я снимал с нее все эти кнопочки. Так, давай чуть повыше подниму, чтоб видно было. Так, вот клава. Тут есть режимы. То есть, по идее, можно было на кнопочках это подписать, но они это не сделали. FN плюс Insert. А где здесь кнопочка FN? Я вот ее не вижу. Кто-нибудь видит? А, ну скорее всего вот эта кнопка и есть function. Что-то я видел, у кого-то вроде бы на кнопочку нажимаешь, прям от нее все уходит. Значит, не то, подождите. А, вот, FN Del. FN Del. Нажал, засветилось. Прикольно, ну-ка. Всего 5 режимов. Оп, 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 прикольно. И все, это заново они пошли. Вот так, наверное, оставлю. Или радугу. Просто красный. Вот так вот оставлю. У меня на ноутбуке, в принципе, так же. Покажу. Также переливается. Не знаю, с ней есть какая-нибудь прога, нету. Вроде проги никакой нету. Типа, как есть, так и есть. Ну, в принципе, вот и все. Буду гамать, но тяжеленькая прям такая. Тут еще есть эти. Оп. Огонь. Ну все. Всем пока.